Ты храпишь? Нет. Я вообще жестко храплю. Да? Я все детство, брат, страдал, потому что у нас одна общая комната была детская, Я иногда и он не замечаю по спал тебе. очень, да? Да. Я разговариваю как-то, намекаю на то, что я храплю. Ну, короче, потом мы нашли лайфхак, как избавиться от храпа за 10 секунд, но это работает на один сон. Берете 2 пальца, засовывайте в рот, но это на полном серьезе, но только не язычок сверху трогаете, а надавливаете, короче, на основной язык, на основании языка. Давите и держите так 30 секунд. И это расслабляет все мышцы там внутри языка, короче, вы ночью не храпите.